Фамилия, имя, отчество, воинское звание, должность. И откуда приехал? И бригада. Какое подразделение? Силантьев Данилов Сергеевич, 31.08.2001. Родом из Узбекистана. По должности рядовой. На гранатомета. Полка 1427. 3 батальон. 8 рота. Спиридонов Геннадий Сергеевич. 11 февраля 1989 года рождения. Родом севал из Заиграевского района Республики Бурятия Звание Рядовой Стрелок. Бригада 810 морская пехота. Юров Руслан Иванович 31.05.89 года рождения прибыл из города Вогогда, там же подписывал контракт. По должности рядовой стрелок служил в подразделении 1427, третий полк, 7-я рота. Курапов Дмитрий Михайлович, 31 на 3 -я, 1987 -го года рождения, родом с Республики Карелия, город Петрозаводск. А, мотострелок. Воинская часть 1427. Третий полк, седьмая рота. Михаил Бирюков Юрьевич. Рожден в Сигеже. Должность рядовой мотострелок, ученик мотоцикловой группы. Часть 14-27, 7-я рота, 3-й бат. 2005, 13 10-й. Пятеро полоненных военнослужащих РФ. Это очередное пополнение обменного фонда. Эти военнослужащие сдались подразделениям военных сил на Курщине. Замість того, щоб іти в м'ясні атаки, вони обрали життя. Закликаємо всіх інших військовослужбовців Російської Федерації. Подумайте про своє майбутнє, зберігайте своє життя та здавайтеся Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!